Идеально чистый чайник. Буквально вот эти ампулы, одну ампулу залила, и он тут же побелел. Дно было, диск весь был коричневый. Он был не просто покрыт ржавчиной, как обычно скапливается на раковине, еще где-то. В чайнике она образуется просто моментально. Мне кажется, что это у многих чайников именно состав диска. Металл, из которого он сделан, моментально начинает коричневеть. Вот сейчас прошло уже несколько дней после использования вот этих ампул. Ничего не появляется. Ну, воду, конечно, я заливаю фильтрованную. Все-таки неохота пить то, что из-под крана прямо льется. Но вообще просто супер. Я никогда еще не видела, чтобы средство для очистки чайников и кофемашин срабатывало так быстро. Кофемашину я чистила чуть-чуть подольше. На кофемашину у меня ушло, ну, наверное, минут 20. Я ее еще пару раз включала и отключала для того, чтобы хорошенько прочистить, пока не убедилась, что она полностью прочищена. Но думаю, что это было излишним. А вот с чайником я увидела просто моментально. Вообще супер просто. Супер средство, и цена совершенно копеечная. Такого эффекта я не ожидала. В упаковке 4 ампулы, вот 2 я использовала на кофемашину и чайник. И пока больше мне чистить ничего не нужно. Но это вообще супер. И экономия действительно очень серьезная. Но чтобы настолько белый чайник за несколько секунд прямо на глазах, такого я еще ни разу не видела. Очень всем рекомендую. Просто супер средство. В магазине такого ни разу не покупала.